Чуть не упали. Пришлось тормозить. Что-то он очень замедлился в том повороте. А тут пришлось уже жопку закидывать. Боюсь, памяти не хватит на телефоне. Раша Тубай. Ну, как говорится, все. Потух одуванчик. Что ж он творит-то, а? Все, у него уже резины, походу, не осталось. Хотя ехал в темпе. Ой-ой-ой. Хотя ехал в темпе. Может, из-за этого темпа и резины не осталось. Все. Да, походу у него жопа. Жопа приказала долго пердеть. Пердак пригорел. Пердичи. Вот так вот, вот правильный хват. Обе руки вот здесь. А это так. Цацки, пецки. Хороший дым. Оу! Что там с ним? Мы тоже умеем. Ми теж так вміємо. Трек здесь. Нам сюда.
сюда. Ой. Температура все время меняется. Вот тебе перегрел резину. Перекладочка вот так вот должно было быть. По красоте. Так, резинка перегрелась. Тем временем. Ну, догнать его не проблема, кругов еще достаточно. Он, тем более, он уже передо мной.